Всем привет! С вами Ступа Пупа. И сегодня я опять сошел в метель, чтобы уже побить свой рекорд. Минута 30. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй. Минута 30 у меня было. Я нашел новый способ, который очень сильно сокращает его. Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Прячемся. Обязательно нужно там трогаться. Все, сидим. Что за шум здесь Подходим был? сюда. Срываем у него с груди карточку. Активируем ее. Он идет туда. А мы в это время садимся тут. Погоди-ка. Можно подрыгаться. Здесь что-то было. И ждем. Видимо, показалось. Он идет. Встаем, бежим. Открываем. И проходим. Минута 04. Присылайте мне ссылки на видео, если сможете побить мой рекорд.